Сегодня правит бал гитара. Звени струна от ловкого удара. Пусть публика замрет от восхищения, душевности гитарного умения от сердца к сердцу проложить кратчайший путь. И в серых буднях обнажит нам жизни суть. Скорей из-за кулис и на помост спеши занять над залом важный пост. Даруй надежду в страждущие души, гармонию небес влей в наши уши. Дай испытать нам трепет и блаженство, печаль и радость, веру в совершенство. Поведай о любви, о жизни, смерти, природы изменений круговерти. Ты перед нами словно ангел чист. Так начинай же волшебство и тайну, гитарист. Дорогие коллеги, уважаемые гости, мы рады приветствовать вас на авторском концерте преподавателя нашей школы по классу гитары, лауреата международных и всероссийских конкурсов Мансура Зинуровича Яныбаева. Сегодня прозвучат авторские стихи и оригинальные произведения для гитары. Исполнит их сам автор в сопровождении различных инструментов.
Пьеса «Апрель» из цикла «Времена года». Снег растаял, больше нет метели, и природы пробуждения ранний час к нам приходит в солнечном апреле, дав надежду каждому из нас. Все прошло, бураны и морозы, ожила под почками листва. На душе поэзия, не проза, а ощущение жизни и родства. На местах недавнего сугроба прыгают веселые скворцы. Пашня ожидает хлебороба, из песка воздвигнуты дворцы. Оттого близки весна и детство, что пора цветения впереди. Жажда жизни — это ли не средство? Душу ей себе разбереди.
Ковалюк. Сегодня на этой сцене выступают не только наши преподаватели и учащиеся, но и гости, коллеги из других детских музыкальных школ. Я приглашаю на сцену лауреата международных всероссийских конкурсов, руководителя известного в городе ансамбля скрипачей «Концертина» Валерию Александровну Шевлякову. Ностальгия. жанров, к которым обращается автор в минуты вдохновения, это вокальная музыка. Им написано более 50 романсов и песен на стихи Марины Цветаевой, Анны Ахматовой, Федора Тютчева, а также на свои собственные стихи. Вашему вниманию предлагается романс «Воспоминания» в исполнении Валентины Батраевой.
словно в сердце живут.